В таких условиях нас содержат, не могут нас никак отправить домой, на Украину. Мы содержимся в таких условиях на границе Верхний Ларс. Трубы текут, все течет. По пять человек, по три человека на одну кровать, парализованный дедушка. Вот в таких условиях. Духота, ни вытяжки нету, ничего. Там вообще хана есть больные, есть больные такие, что ну, не эпилепсики есть, есть и ВИЧ больные, нет ни них таблеток, нету ничего. Меня депортировали после отбытия наказания с РФ на Верхний Ларс. Вот я здесь по сей день нахожусь. Это произошло 9 июля Вот смотри, что они, бля, вытворяют. Они его просто вывезли, там что-то пару дней подержали и вернули обратно. Ну, вообще животное чистой воды. Смотри, он еще хуже стал, короче. Они его там вообще залечили. Глянь, что они с ним сделали. Ну, куда это годится? Просто не животное они, вот, скажи мне. Просто ужасно. Бля, он еще хуже стал. Они вместо того, чтобы вылечить, залечили там. Всі вітають сьогодні 6 червня. Мене звати Сергій, я знаходжусь в верхним марсі. Сьогодні я хочу виявити, що ми де знаходяться, об'являємо безстрокове у тих пірстрільними спонсорами та как выносит Вот смотрите, нам посольство прислало гостинцы. Вот на 90 человек они нам прислали целых 9 пакетов. Очень мило, спасибо им огромное. Походу у нас скоро рассмотрение идет в СПЧ, где Украина ответчик. Вот они решили морковку и яблочко подкормить. И бутылочка масла на по 8 капель.